В Севастополі заходи, присвячені 1025-річчю Хрещення Русі, розпочалися з відкриття двох експозицій у Херсонесі та У цей же день відбулося освячення нового чотириметрового візного поклінного хреста, встановленого на Ялтинському кільці. На першу літургію біля встановленого поклінного хреста прибули почесні гості, серед яких представники Севастопольської влади та благочиння. Освячення поклінного хреста і першу божественну літургію на місці його встановлення до ювілейної річниці хрещення Русі провів митропол. Симферопольский та Крымский Лазар. Крест сохраняет абсолютно все. Крест, красота церкви. И вспомним вспомним события, которые Андрей Первозванный всегда когда посетил Святую Гору Киевскую он водрузил крест. И с этого момента крест – хранитель всея Вселенная и красота Церкви. Бог наш Иисус Христос учил прощать и Иудам, которые против установки крестов на территории христианских государств. Поэтому я этим Иудам прощаю их Непонимания того события, которое здесь происходит. Я также хочу низко поклониться всем, тем, кто приложил и средства, и душу, и рабочие руки для того, чтобы на этом святом месте, на месте крещения всей Великой Руси, на месте крещения и защиты креста нашего, Героев и первой гражданской войны, которая покоятся буквально рядом. И героев Великой Отечественной войны, которые лежат здесь, еще и до конца не захороненные на Сапунгаре. Поклониться за то, что они искренне верят в нашу христианскую веру.